Persaingan teknologi kecerdasan buatan atau AI semakin menjadi arena baru perebutan pengaruh global. Rusia menyatakan siap memainkan peran besar setelah 30 negara sepakat membentuk Asosiasi Global AI. Wakil Kepala Staf Kantor Eksekutif Presiden Rusia, Maxim Oreshkin, menyebut Moskow bergabung sebagai salah satu pendiri organisasi tersebut. Menurutnya, Rusia dan China menjadi dua negara yang mengalami kemajuan paling pesat dalam pengembangan kecerdasan buatan. Oreshkin mengatakan, Rusia telah mengembangkan model bahasa besar sendiri dan mulai menerapkan teknologi AI dalam berbagai sektor, mulai dari layanan kota, kesehatan, logistik, hingga perdagangan elektronik. Ia menyebut Rusia juga siap berbagi teknologi dan pengalaman kepada negara lain sebagai mitra yang setara. Kerjasama Rusia dan China dalam teknologi AI disebut akan terus diperkuat. Oreshkin bahkan menyebut China sebagai pemimpin dunia dalam teknologi kecerdasan buatan. Namun, Rusia juga menyoroti risiko penggunaan AI untuk kepentingan tertentu. Menurut Moskow, kecerdasan buatan dapat menjadi ancaman jika digunakan secara tidak bertanggung jawab, termasuk dalam serangan cyber. Rusia menilai pendekatan mereka dan China berbeda dengan perusahaan teknologi Amerika Serikat. Moskow mengklaim model AI mereka lebih terbuka untuk digunakan publik, sementara perusahaan AS dinilai lebih tertutup. Perkembangan AI kini bukan hanya soal inovasi teknologi, tetapi juga menjadi bagian dari persaingan geopolitik antara Rusia, China, dan negara-negara Barat. Подписали соглашение о создании ассоциации, Всемирной ассоциации по искусственному интеллекту. Россия вошла в качестве соучредителя этой организации и будет играть очень важную роль в глобальном регулировании. На самом деле, из тех стран, которые сейчас вошли в эту ассоциацию, именно Китай и Россия имеют самые большие достижения. И у Китая и у России есть собственные большие языковые модели, и действительно две страны, которые очень активно внедряют решения искусственного интеллекта в практическую жизнь. Городские сервисы, здравоохранение, логистика, электронная торговля. Везде в России мы видим все больше и больше сервисов на основе искусственного интеллекта внедряется. Как равноправного партнера, соучредителя этой организации, с одной стороны, с другой стороны, как в той стране, которая обладает самыми современными технологиями, готова предлагать и свой опыт, и свои решения для третьих стран. Наши китайские партнеры здесь очень хорошо шагнули вперед, являются лидирующей страной мира по технологии искусственного интеллекта, и будем это сотрудничество развивать на благо обеих стран. Мы очень сильны с точки зрения кибербезопасности, при этом это как бы не бумажная сила. Россия сейчас сталкивается с очень серьезными вызовами кибератак, в том числе с применением искусственного интеллекта, поэтому здесь с точки зрения наших технологий защиты мы находимся на очень высоком продвинутом уровне. И в целом понятно, что искусственный интеллект — это, с одной стороны, технология, которая может дать очень много человечеству с точки зрения развития, но с другой стороны, попав в руки, которые будут злоупотреблять этой технологией, она несет очень большие риски и угрозы. Мы видим, что ряд западных стран этим злоупотребляют. Они, с одной стороны, используют ее в таких враждебных целях. У России, например, да, наша модель GigaChat или китайские модели — это модели с открытыми весами. То есть это, после их разработки эти модели становятся доступны всему человечеству. Американские компании, наоборот, все свои модели держат в тайне, в надежде через этот механизм де-факто такую технологическую колонизацию, технологическую эксплуатацию других стран сделать. Ну, это разница подходов России и Китая с одной стороны, западных стран с другой стороны. Как раз ровно об этом и говорил сегодня представитель СИП. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.